Принцесса, да. Простите, что разбудил вас. Нет, все, нет. Я давно уже встала. Кто там? Это я, мэм. Скоро откроют ворота. Красиво. Спасибо. Я не знала, что способна на такое. Нет, нет, все нормально. Ты не должна извиняться. И лучше тебе уйти. Пожалуйста. Но я только пришла. Твое место в Эренделе. Твое место в Эренделе. Как и твое. Нет. Анна, мое место здесь. В одиночестве. Где я могу быть собой. И никому не навредить. Кстати, по поводу этого. Стой. Что это? Стой. Что это? Эльза, мы были так дружны. Мы можем опять быть вместе? Нет, не можем. Прощай, Анна. Нет, я пытаюсь защитить тебя. О, нет. Что я наделала? Почему я здесь? Но я опасна для Эренделла. Где Анна? Может... Ночь, что за странная свобода, от заката до восхода, ждет меня, надеясь, снова. О-о-о-о, день, я прошу тебя, не надо, от восхода до заката, говорить мне про любовь. О-о-о-о. Вначале было две сестры. Одна обладала магией, другая ничем не обладала. И обе любили снеговика. Анна, стой, не прыгай! Бэмс! О, мама, папа, на помощь! Щелк! Все двери запираются, сестры разлучаются. Ну хорошо, хоть родители были рядом. Их родители погибли. А, привет, я Анна. И выхожу за первого встречного. Эй, зови себя! Снег, снег! Надо бежать! В моих жилах пульсирует магия. А, живу! В ледяном дворце и совсем одна. Прочь, Анна! Пу-пу! Сердце! О, боже мой, спасет только знак истинной любви. Поцелуй истинной любви. Но ты его не стоишь. Все потому, что я плохой. Что? И бедная Анна умирает, замерзает. О, Анна! А потом отмерзает. Слушай, Олаф, может, кто-то один будет петь? Да, точно. Она слегка фальшивит. О, ты в порядке? Скажи что-нибудь хорошее, Олаф. Хорошее? Черепахи могут дышать попой. Рома, Рома, Магага.